Пришлось тащить лодку. Как-то можно было бы здесь пройти, но тут дерево упавшее. А бензопилы с собой нету, не стал брать. Так бы распилил бы и ходом бы здесь прошел бы. Ох, не знаю, наверное, трудный будет подъем. Хотя бы до Лепа подняться. Если я не поднимусь, то обратно буду сплавляться. Ягна. Ах, ямочка хорошая. Так, надо чуть повыше подняться. Вот туда. Ух. Решил испробовать блесну сначала. Попробуем. Да, конечно. Даже никто не преследует. Ладно, сейчас туда прям кинем. И туда. Вон даже никого нету. Что-то тут пусто. Ладно, пойдем на сплав уже.
чтобы до вечера успеть. Все. Достаем якорь. Опа. Да, Деська? Сидишь тут? Скажи, жарко, я бы искупалась бы сейчас бы. Ой, блин, вообще не знаю, как я буду сплавляться. Ты по таким милям прошел. Аж сам удивляюсь. Фух. Надо так протащить. Завернула. Опа. Да, все. Пошли. Там, где я шел на лодке, блин, приходится тащить. На дно сажусь и все. О, есть! Ух ты, хороший! Хороший! Блин, кто там, блин? Ленок, что ли? Здоровый. Якорь надо кинуть. Не смогу я так. Так. Блин, не приготовил сачок. Так. Хороший. Дотащить главное. О. Так. Плетеночка тонюсенькая. Так, давай, давай. Иди сюда, красавчик, красавчик. Стой, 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 не тяни. Стой, стой, стой. Ух ты какой. Красавец. Вот он какой. Иди сюда. Опа. Есть. Есть, хорош. О, еще и поймал. Нифига себе. Еще и... Ух ты, хороший. Ты в коряге несет, что ли? О, слон. Так. Блять, надо его быстренько вытащить. Давай, иди сюда. О, бляха-муха. Ни хрена себе. Здоровый. Да, Деська. Все. Отчаливаем. Еще и поймать успел. Охренеть. Вот это да. Приключение. И от бревен ушел. Фу. Да. Но я не думал, что там ленка поймаю хорошего такого. Еще больше. Так, надо пристроиться тут на мель. Выйти, рыбу положить. О, леночек. Жесть как мелко. Как я тут поднялся-то, я вообще не понимаю. О, шкребут по дну. Эх.